Добрий день, шановні журналісти. Ми раді вітати вас у стінах прес-центру Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ» на прес-конференції голови державної іпотечної установи Віктора Валентиновича Миргородського на тему напряму роботи державної іпотечної установи, що вдалося, і які перспективи. А також в рамках заходу Віктор Валентинович відповість на запитання користувачів інтернету, які надійшли на нашу електронну почту після Анонсування заходу. Тож я пропоную побудувати нашу роботу таким чином. Спочатку Віктор Валентинович коротко проінформує нас на тему, а потім ви матимете можливість задати запитання, на які отримаєте відповідь. Після цього ми перейдемо до відповідей на запитання від користувачів інтернету. Тож, якщо ніхто не заперечує, почнемо. Віктор Валентинович вам слово. Уважаємо журналісти. Что касается темы нашей сегодняшней пресс-конференции, то хочу сказать, в 2011 году государственное ипотечное учреждение работало по двум основным направлениям. Первое – это стимулирование первичного рынка строительства, и вторая тема – это непосредственно наша основная уставная деятельность – это выкуп или рефинансирование ипотечных кредитов, которые наши банки-партнеры надают предоставляет населению. Что касается первого нашего направления, то за 2011 год нами было направлено свыше 500 миллионов гривен на дофинансирование объектов незавершенного строительства в количестве 20 объектов. Эти объекты находятся в Донецкой области, в Ивано-Франковской, Львовской, Харьковской, в городе Севастополе и Киеве. На сегодняшний день эта программа реализуется через 14 банков-партнеров, среди которых банк Меркурий, банк Кредитпромбанк, банк Терабанк, Энергобанк. Что касается важности этого момента, я хотел бы обратить внимание, что на сегодняшний день свыше 4000 объекта незавершенного. Жилого строительства находится на территории Украины. Это действительно большая проблема, решение которой во многом зависит от тех условий, в которых сегодня находится строительная отрасль. Дофинансирование этих объектов позволит нам в этом году уже сдать свыше 150 тысяч квадратных метров, вот. а в следующем году еще приблизительно столько же. В результате, вот тех мероприятий, которые мы провели по дофинансированию объектов, в целом за этот и следующий год мы сможем сдать свыше 500 тысяч квадратных метров жилья. А это порядка 3,5-4 тысячи квартир по всей Украине. Вот. Что касается нашего второго направления, значит, в этом году мы возобновили свою основную деятельность, мы возобновили операции по рефинансированию ипотечных кредитов. С начала года мы выкупили у банков 150 кредитов ипотечных на сумму свыше 50 миллионов гривен. Значит, как финансовое учреждение второго уровня, мы занимаемся не предоставлением напрямую ипотечных кредитов населению, а предоставляем банкам путем рефинансирования финансовый ресурс для того, чтобы банки имели возможность выдавать ипотечные облигации, извините, ипотечные кредиты населению по нашим стандартам. На сегодняшний день наши стандарты следующие. Кредит, который выдается по нашей программе через банки-партнеры, он выдается в национальной валюте, выдается на срок до 30 лет по фиксированной ставке на весь срок кредитования. То есть все банки, которые хотят работать по нашей программе, они у нас проходят аккредитацию, становятся нашим банком-партнером. И все кредиты, которые они выдают на вышеперечисленных условиях, мы на сегодняшний день выкупаем. До конца года мы планируем увеличить количество выкупаемых кредитов еще где-то вот в два раза, где-то приблизительно столько, сколько мы уже выкупили. С тем, чтобы к концу года Количество выкупленных кредитов в этом году составило 300 <coughs> кредитов на сумму 100 миллионов гривен. Все наши мероприятия направлены прежде всего для того, чтобы действительно возродить ипотечное кредитование на Украине. Значит, поскольку в результате финансового кризиса доверие к, финанс... к рынку к строительному рынку было утеряно со стороны инвесторов, населения, то на сегодняшний день единственный способ действительно решить вопрос, связанный с возвращением доверия населения к этому рынку, это действительно окончание строительства этих объектов. Объектов незавершенного строительства, которых на сегодняшний день, я уже говорил, насчитывается свыше 4000 единиц. Ну, вот так вкратце. Все о том, что мы делаем и какими результатами мы э, планируем закончить этот год. Тож, шановные журналисты, вы можете задать свои вопросы. Вмыкайте, пожалуйста, микрофон и представляйте, все задавайте. Украинской новости, Юрий Гайдучик. Уточните, пожалуйста, как, э, на каком этапе сейчас идет э, передача в коммунальную собственность квартир, которые в 2009 году были получены ГИУ, э, вот, и закончите ли вы до конца года этот процесс передачи квартир? Спасибо за вопрос. Значит, э, я бы сказал, что мы уже находимся на заверша, завершальном этапе этого процесса передачи квартир. Действительно, вопрос долгое время не решался. Я думаю, что больше года все ждали этого решения. Наконец-то 27 июля было принято постановление нынешнего правительства номер 855, которое, в общем разблокировало этот вопрос и позволило нам, ДИУ, которая в 2009 году купила квартиры, значит, процесс передачи этих квартир уже коммунальной собственности территориальным общинам. На сегодняшний день результаты следующие. То есть из 3596 квартир, которые мы приобрели, на сегодняшний день переданы уже коммунальную собственность, территориальным общинам 2733 квартиры. То есть это свыше уже 75% квартир на сегодняшний день мы передали. Вместе с правоустанавливающими документами И это позволит уже сегодня всем, кому они были в свое время в 2009 году переданы, согласно распоряжению предыдущего правительства, вот, дать возможность сегодняшний день приватизировать и стать собственниками этих квартир а, в полном объеме. Поэтому до конца года мы планируем передать все 100% квартир, которые были нами приобретены в 2009 году. Процесс идет достаточно нормально, успешно. В регионах созданы и работают региональные советы работает э, межведомственный совет здесь, в Киеве. То есть те вопросы, которые возникают по ходу передачи, оперативно решаются. Я думаю, что у нас есть все основания для того, чтобы до конца года передать все квартиры. Согласно вышесказанному постановлению Кабинета министра Украины. Если больше вопросов немає, то тогда мы перейдем до вопросов от користувачів интернета. Немає вопросов? Еще, пожалуйста. Уточните, на каком этапе сейчас, или согласование, или на каком этапе выпуск корпоративных облигаций, которые вы планировали выпустить до конца года на 1 миллиард, и там еще ипотечные, по-моему, на 200 миллионов? Да, ипотечные миллион. облигации. Вот. Но, к сожалению, на сегодняшний день наши планы, которые мы планировали реализовать к концу года, пока откладываются. Но связано это, прежде всего, с тем, что на сегодняшний день ресурсная ситуация на рынке изменилась не очень... Для нас э, благоприятную сторону, то есть мы знаем, что за последние два месяца стоимость ресурсов денежных ресурсов на рынке резко возросла. То есть, на сегодняшний день э, стоимость их превышает 20%, поэтому выходить сейчас заимствования на рынок э, э, обязательств долговых обязательств ну, просто не совсем нам э, подходит, поскольку стоимость привлечение этих средств будет ну, на уровне наверное, 17%. То есть, это значит, что не менее чем под 17% мы должны будем э, рефинансировать кредиты наших банков-партнеров. Ну и Соответственно, на выходе для заемщиков кредиты будут свыше 20% годовых. Это не, наши планы не входят. Мы наоборот, как бы, э, наметили себе тенденцию по снижению ставки рефинансирования. Сейчас она составляет 11%, но мы планируем ее снизить в следующем году еще на пол, а может быть 1%, если нам удастся. Вот таким образом, чтобы конечная ставка для заемщиков была ниже той, которая на сегодняшний день есть. На сегодняшний день ставка эта ограничена, ограничивается 15% годовых. То есть мы планируем, что в следующем году Разместиться, наверное, уже все-таки в следующем, таким образом, чтобы ставка рефинансирована была на уровне 10%, а ставка для конечного потребителя, для конечного заемщика составляла ну, 14%. То есть снижена была хотя бы на 1%. Вот поэтому это же касается и ипотечных облигаций поскольку ипотечные облигации, они как бы приравниваются к корпоративным. По ипотечным облигациям у нас есть еще технические проблемы, связанные с тем, что на сегодняшний день законодательная база поменялась, и комиссия по ценным бумагам как раз вот завершает процесс приведения в соответствие всей законодательной базы, которая существовала к требованиям новых, нового закона. Я думаю, что да. Тут уже по ипотечным облигациям, помимо неблагоприятного развития, скажем, ситуации на рынке долговых обязательств, еще есть как бы вопрос, связанный с технической неготовностью, скажем, нормативной базы, регулирующей выпуск ипотечных облигаций. Тож мы переходим до запитань, вид в интернету, які ныне дивляться трансляцию нашего захода онлайн. Ось перше запитання, яке надійшло від Ганни Поліщук з міста Києва. Світова фінансова криза у попередні роки значно вплинула на ситуацію на ринку нерухомості. В числі перших тоді під удар потрапили будівельні майданчики. З'явилось ніким не опікування довгобуде. Прийняті державою рішення зуміли запустити ці об'єкти в якійсь мірі, яка на сьогодні частка такого замороженого житлового будівництва ожила. Та уточніть, чи впливає участь ДІУ у добудові житла безпосередньо на ціну такого житла? Дякую за запитання. Як вже я казав, що на сьогодні в результаті фінансової кризи на території України з'явилось понад 4 тисячі об'єктів незавершеного будівництва, так називаємої недобудови, на загальну суму 56 мільярдів гривень. Це Безумовно, дуже велика проблема, я, над якою працює і уряд, і уряд намагається створити такі умови, які б дійсно розв'язали цю проблему. Державна потечна установа вона не стоїть в стороні, вона теж приймає активну участь в рішенні цього питання. Як вже казав, нами розроблена та реалізується програма щодо добудови таких незавершених будівних об'єктів. Будівельних об'єктів Нам за цей рік вже направлено на фінансування добудови цих об'єктів понад 500 мільйонів гривень. Ці кошти пішли на добудову 20 об'єктів незалежного будівництва. Вони пішли через 14 українських банків, які приймають теж участь у цій програмі. Це допоможе, як я вже казав, до кінця року здати в експлуатацію понад 150 тисяч квадратних метрів, а взагалі ми плануємо, що з урахуванням цього року і обсягів, які ми плануємо направити на ці цілі в наступному році, здати в експлуатацію понад 500 тисяч гривень. Якщо порівняти з загальним обсягів, обсягом квадратних метрів, які на Сьогодні недобудовані, то це е, составляє десь ну, 5% від загальної потреби фінансування. Але ми вважаємо, що навіть ці 5% на сьогодні, вважаючи, що наш ресурс обмежений це дійсна допомога в вирішенні цього питання. Що е, стосується ціни, е, як ми впливаємо на ціну е, квадратного метру квартир, які будуються всіх. То одним із критеріїв при розгляданні звернення забудовника до державної потечної установи є ціновий критерій. Тобто е, об'єкти, які не відповідають ціновому критерію, а, а, те, а, а це е, по Києву максимальна вартість квадратного метра має складати не більше 8 тисяч гривень, а в регіонах це. Е, Вартість квадратного метру не має перевищувати 6500 тисяч п'ятсот гривень. Значить, якщо вони відповідають таким ціновим вимогам, то ми розглядаємо і працюємо з такими забудовниками. Тобто, через механізм нашої програми ми теж намагаємось впливати на ціну і перш за все фінансуємо ті об'єкти незалежного будівництва, які на сьогодні дійсно. представляют себе житло, которое можно относить до категории социального житла.